Итак, всем привет! Исторический момент, ребята. Начинаем строить камин. Вот на этом месте. Приготовили кирпичики, бак. Куча кирпичей у нас уже на улице. Сейчас мы их покажем. Вот они лежат, ждут своей очереди. Итак, поехали. Итак, вот оно начало. Низ камина сделан, в принципе. Что дальше получится, сам не знаю. Но главное, что есть начало. Ну, а вот и второй этап. Ну вот, низ почти готов. Сейчас вот это место я заармировал. Буду заливать. Не знаю, может быть, продвинутые печники, каменщики скажут, что это в корне неправильно. Но я делаю так, как могу. Так, как представляю себе. Делаю первый раз камин. Что-нибудь, надеюсь, да получится. Со всего барахла, что есть, в общем, делается. С минимальными затратами. Но зато столетний кирпич. Ну, а сейчас немного расскажу о кирпиче, который я использую. Вот такой кирпич. На дворе зима, тут, конечно, снежком присыпало все. Это шамот справа. Но это вот тот самый кирпич. Добывается он вот здесь вот. Из этого старого завода. Заводу 100 лет. И кирпича здесь достаточно. Естественно, каждый кирпичик я беру, мою, чищу. У меня вот ведро со щеткой. И потом использую. С шамотом я поступаю таким образом. Беру кирпич, шлифую его немножечко, чтобы он был более или менее в товарном виде. И вот у меня болгарочка. Диск уже сносился весь. И я шлифую. Вот таким вот образом шлифую, потом несу кирпич, естественно, обратно в ведро. Здесь в ведре намываю его щеточкой, иду в здание и уже здесь, естественно, укладываю в стопочку аккуратненько перед камином. Ну, потом уже выкладываю топку. Сейчас топочку выложу. Потом уже буду разбирать ее последовательно и клеить друг за дружкой. Что еще? Что еще? Ну да, когда топку разберу, буду делать поддувало уже сзади. То есть приток воздуха. Далее, что еще? Кирпич вот такой еще попадается. Ну, клейменных, конечно, меньше кирпичей. Я их думал использовать как антураж. Может быть, даже придется отрезать горбушки и отдельно вклеивать куда-то на камин. Потому что хотел встраивать. Не знаю, получится или нет. Посмотрим. Вот такие кирпичики. Кирпич очень крепкий. Очень крепкий и имеет антуражность просто. Не знаю, мне очень нравится. Очень антуражный.
пилится очень плотно так. В общем, не знаю, куда-нибудь пристрою. Вот. Ладно. Пока что все. Итак, я собрал ориентировочно топку из шамота, из своего бэушного. Сейчас разбираю аккуратненько обратно, укладываю сюда в пачечки его. Потом буду уже на раствор собирать обратно. То есть я уже запилил здесь все углы, примерно сложу, как она будет выглядеть. Арочку вот подготовил почти уже. Осталось разобрать, на раствор посадить и шпилечками соединить ее. Арочка у меня пойдет сюда. Ну, как бы все вот. Весь шамот бэушный, почищенный. Индивидуально каждый кирпичик приходится шлифовать и укладывать на свое место. В общем, когда склею, все покажу и расскажу.